श्रेष्ठमनमपि ऐषचिपुत्रम् अत्र स्वरूपम् रूपम् तस्याकृचामुरीपुरीम् माचुरीम् गोस्तुवातिम् राधाकुन्दमगिरिवरम् ओ राधिकामाधुवासम् प्रप्तो यस्य प्रतित कृपया श्रीगुरून् तं नतोऽस्मि गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदाले कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः आनन्दलीलमाय विग्रहाय हेमबद्यव्यच्चाविसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते श्यामसुन्दर्शकण्डशेखर स्मरहासमुरली मनोहर राधिकरसकमम कृपनिधे स्वप्रियचरणकिं कुरीं कुरु त्वैव अस्मि त्वैव अस्मि न जीवामि त्वया विना इति विख्याय देवी त्वं नमः चरणान्तिकम्. First of all, I offer my sastanga dandavat puspanjali, my heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramaradhyatam Guru Pada Padma, Nitya Lila Parvishta Om Vishnu Pad, Ashtotara Satasri, Rupanuga Acharyavarya, Srila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis. Vancha kalpaturubhascha kripa sindubhyavacha putitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namah. So we've received many fascinating questions from the Vaishnav community. Today we're going to begin with a question from devotees in Moldova. Мы получили много интересных вопросов от вайшнавской общины. Начнем с первого вопроса от преданных из Молдавии. Dear Gurudev, please accept my pranams. While glorifying Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, you mentioned one apparently externally very renounced young man named Mitra, who was disappointed in Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur at first, and then he developed an offensive mood and he left Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur's shelter and he went to his guru Srila Gokshodas Babaji Maharaj. So how can we prevent this, that if we are close to great sadhus who are the parikars, associates of the Lord, and they are the carriers of bhakti shakti, swarup shakti, it's such an auspicious opportunity to be with them, but how can we prevent ourselves from becoming neglectful or critical or offensive, and in this way spoil all our good fortune? So please protect me and answer this question for my welfare. В Харикатхе о прославлении Шилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура вы рассказали о юноше Митре, который с виду был очень аскетичен. И он прибыл в Майяпур, начал служить вместе с Бхактисиддхантой Сарасвати Такуром, быстро в нем разочаровался и стал как-то кукситься,
и оставил его служение, то есть его настроение стало пренебрежительным и оскорбительным, и позже он стал служить Шриле Горкишодас Бабаджи Махараджу, ну и плохо все закончилось для него. Как нам предохраниться от такой опасности, от того, что, находясь рядом с возвышенным садху, с парикарами Господа, которые являются носителями сварупа шакти Господа, как обезопаситься от того, что мы ненароком или как-то по глупости не совершим апарадхи и тоже не приобретем вот такое враждебное, негативное умонастроение в адрес возвышенного вайшнава? Пожалуйста, защитите меня, дав мне наставление. Mm-hmm. So, for those who don't know the background, this young person, he had a material idea of vairagya detachment. Для тех, кто не слышал эту катху, у этого юноши было такое поверхностное понимание того, что такое истинное отречение, вайрагья. So you can see these kinds of persons if you live in India for some time, just wearing one small cloth covering the thighs. И те, кто в Индии жил какое-то время, встречались с такими персонажами, то кто-то там в тряпочке набедренной замотанной одной ходит. And he came to Srila Bhaktisiddhanta Thakur, and he saw that though Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur was aloof from sense gratification, but he would spend some time organizing or taking care of the affairs of the land in Mayapur and acquiring more land because he wanted to develop the yoga peeth and Sri Vasangam and the various places of Mayapur's pastimes under the guidance of Srila Bhaktivinoda Thakur. He was doing that as a service. Этот юноша Митра, начав жить с Бхактисиддхантой Сарасвати Такуром, он видел, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур был полностью отстранен от мирского, от чувственного наслаждения. Но однако он видел, что он уделял много времени всяким административным делам по приобретению земель, по повелению Шрилы Бхактивинода Такура, то есть что расширению там этих собственности земельной для будущих матхов и так далее. Он видел, что он работает вот по таким делам, делает такую севу. So he was thinking only when you are closing your eyes and chanting the holy names, now this is transcendental bhajan. But if you are interacting with the external world, this is material. Но у юноши было узкое мышление, такое черное-белое, что он думал, что трансцендентное это только тогда, когда ты закрыл глаза от всего, отстранился мирского полностью и повторяешь святые имена, а любой контакт с какой-то даже видимо материальной деятельностью, что это уже майя. So let's first clear this point. Поэтому давайте немножко углубимся вот в саму эту идею сначала. There is falgu vairagya when a person rejects the objects which are connected to Krishna service, thinking that they are material. That is false renunciation. But yukta vairagya is when you see that the objects of the external world are connected to Krishna service or can be engaged in Krishna service, and you utilize them appropriately. Есть вид ложной вайраги, ложного отречения, называется фалгу вайраги, когда человек фанатично отрекается от всего мирского, даже не понимая, что это может быть задействовано в служении Кришны. Кришне он не видит никакой связи между этими объектами и севой. А есть юкта вайраги, уместное отречение, которое и используют вайшнавы, то есть где мы все может быть задействовано в служении Шри Кришне. Что есть связь между вот этими материальными объектами, продуктом его энергии материальной и возможностью послужить ему. But some persons, they have such an ego, they think, I am doing Raganuga Bhakti. And Raganuga Bhakti means only serving internally by the Siddha Deha. Но есть люди с раздутым эго, которые думают, я такой возвышенный Рагануга Вайшнав, меня ничто другое, кроме Рагануга Бхакти, не интересует. А Рагануга Бхакти – это служение, вот, мысленное такое внутри сердца, в моей сиддадехе. But Srila Rupa Goswami has not explained Rāganuga Bhakti in that way. He has said, Seva sadaka rupena siddha rupena chatrahi tadbhava lipsuna karya braja loka anusaratah. The meaning is this, that
one should serve with the sadhak form, with this the body that the soul is situated in right now, the sadhak form, the practitioner's body, and also one should serve in the siddha form. So one should serve in two ways, not only internally. Но Рупа Госвами так не объяснял Рагануга Бхакти. Рупа Госвами объясняет, что в Рагануга Бхакти следует служить параллельно и внешним телом, в котором вы сейчас воплощены в этой жизни, садака дехой, и также внутренней сида дехой. Браджалока анусарата. And desiring to have the moods of the eternal residents of Braja, one should follow in their footsteps. То есть, стремясь обрести трансцендентные настроения вечных жителей Браджа, нужно следовать их примеру. So this word, Brajalok, Anusarata, following in the footsteps of the residents of Braja, refers to those residents of Braja also in sadhak forms and siddha forms. In other words, in your sadhak form, your outer physical body, you should follow Rupa Goswami, Sanatan Goswami, Raghunath Das Goswami, Jiva Goswami. They are the Brajalok, the residents of Vrindavan in sadhak forms. And internally, by siddha form, one should follow Rupa Manjari, Rati Manjari, Labanga Manjari, etc. То есть Брадж-Лок подразумевает жителей Враджа тут и садаков, и вечных парикаров Кришны, в Раджабасе. То есть внешне мы следуем примеру Рупы Госвами Пада, Шрила Рагхуната Дас Госвами, всех наших ачарий, а внутренне в Сидадехе следуем примеру Рупы Манджири, Рати Манджири и всех других. Oh, at the time of Шрила Вишнуачакри Такур, this verse was interpreted by Rupa Kaviraj to mean Seva Sadaka Rupena Sid Rupena Chatrahi Brajalokanusarata, that in your sadhak form and your siddha form, both, you should follow the associates in Goloka Vrindavan. So that was a complete misunderstanding. So Srila Vishnachakri Thakur in his Raghavatma Chandrika clarified who are the Brajalok that you must follow and in which way you follow them, outwardly and inwardly. Vaishnav Rupa Kaviraj, современник Шрилы Вишванатхи Чакраварти Такур, он по-своему трактовал наставление Рупы Госвами Пада. Он трактовал, что и... This was Rupa Kaviraj who made this mistake. I know, yeah. But he misinterpreted yeah. Rupa Goswami. Рупа Кавирадж, он неверно трактовал то, что сказал Рупа Госвами, и интерпретировал это, что надо и в садак форме, и в сидадехе следовать за вечными парикарами Кришны в Раджавасе. И посему Шри Вишванатхи Чакраварти Такуру пришлось очень подробно это изложить, кто такой Браджа, кто такие Браджалок и как правильно им следовать в контексте Рагануга Бхакти. Он это изложил в Рагаватма Чандрике. Now, pay attention to this important point. The Brajalok in the sadhak forms, that means our six Goswamis and their followers, were not only serving in Siddhadeha, they were doing so much service in their sadhak forms. Это очень важная идея, должны вы ее к ней прислушаться, осмыслить ее, что Брадж-Алок, наши ачарьи в своих садхака формах, они не только служили, не только совершали манасика севу, они еще активно служили, задействуя свое внешнее вот это тело, садака. Yes, yes. Рагануга Бхакти is not only manasik seva, serving in the mind, but also you have to serve outwardly. То есть это не то, что вы там закрылись от всех, и вот только манасик сева, и это вот Рагануга Бхакти. Нет, тут идет речь об активном служении садакам телом. Чайтани Махапу had told the Госвамис they had to discover the lost deities of Braja. Сколько миссий Махапрабху поручил нашим госвами? Он сказал, вы должны разыскать все потерянные божества Браджа. So this is not manasik seva, this is actual outer seva. И это не манасика сева, это настоящий внешний труд, задача. He told them they have to bhakti granta pranayana to compile the scriptures describing the path of pure devotion. Он повелел им написать бхакта гранта пранайана, написать духовные труды по бхакти. So for this they had to write so many books. Им пришлось написать множество книг. And also in order to give references from other scriptures in their own text, they had to collect the texts
the other texts that they were using for reference material. So Srila Jiva Goswami traveled here and there and sent people here and there and collected a very huge library of scriptures. А чтобы написать авторитетную книгу, необходимо иметь ссылки на другие авторитетные духовные произведения, то есть шастру. То есть Джива Госвами пришлось повсюду путешествовать, собрать целую библиотеку книг. And that library of scriptures, it was kept in the Radha Damodar temple for hundreds of years, and then just in the last century, when the manuscripts were crumbling, they were given to the Vrindavan Research Institute to be preserved. Это библиотека манускриптов. By chemical processes. Собранных Джива Госвами, она сохранилась. Много сотен лет она хранилась в Радха Дамодар храме, комплексе. И позже она была, эта коллекция, передана Вриндаванскому музею для сохранения. То есть потому что эти пергаменты, эти все уже рукописи должны сохраняться с помощью там, всяких химических препаратов, чтобы они не разлагались, эти листы. Srila Nartandas Thakur, Srinivas Acharya and Shamananda Pandit, they had to do the service of taking all the Goswami Granthas to Bengal and having them copied and distributed. Вчера мы слышали о поручении, которое Джива Госвами дал Нартандас Такуру, Шамананди и Шринивас Ачари поручил им взять все книги Ачарьев из Вриндавана и повести их на копирование в Бенгал и потом распространять по Бенгалу. Also in the museum of the Vrindavan Research Institute you can see there the documents of ownership of land and also the wills, the last will and testament of our Goswamis. For example, Srila Raghunath Das Goswami was donated from the king of Jaipur the land at Radhakund, and before he passed away, then he gave that to Jiva Goswami, and then Jiva Goswami to Krishna Das, and like this. So the legal documents are there showing how our Goswamis were taking care of the important holy sites, with engaging in establishing the legal ownership over them. В архивах Вриндаванского исследовательского института сохранились многие документы, легальные документы собственности, прав собственности на земли, там наши, как завещание наших ачарий, например, там есть документы, которые, когда царь Джайпура пожертвовал земли у Радхакунды Рагунату Дас Госвами, и позже перед смертью он переписал эти собственность, переписал это Дживи Госвами, тот позже передал это Кришнадас Кавираджу Госвами. То есть очень много интересных документов сохранились по сей день. So it was a very important service. То есть наши ачарьи, наши Госвами были очень активными личностями. At first there were gardens all around Shyamakund and Radhakund. Изначально вокруг Радхакунды и Шьямакунды были только сады. But gradually, unscrupulous local people, they began to encroach upon the land and make construction. And now you see the whole of Shyamakund and Radhakund is just completely construction everywhere. But there were many court cases over the hundreds of years where our acharyas and goswamis were trying to protect that place. То есть наши ачарьи, наши госвами, они хотели, чтобы Радхакунда, Шьямакунда оставались всегда как духовным заповедником, чтобы это... Местность была окружена только садами, но с годами, с этими последующие века, недостойные люди, непорядочные, потихоньку стали там правдами-неправдами отжимать земли вокруг Радхакунды, Шьямакунды, застраивать. Вы, те из вас, кто были там, видите, в каком печальном положении сейчас эта территория находится. Но было очень много судебных исков, где наши госвами отстаивали... оставили права, что эти земли принадлежат, то есть божествам, что это Радхакунда, святое место и не место для постройки всяких жилых помещений. Our Srila Bhaktivinoda Thakur and Srila Bhaktisiddhanta Thakur had a very long-term vision how to develop the holy dham, Navadip dham, to benefit all the people of the world. And if they had not done that, then we may have seen
supermarket or a cinema or a mosque built in the holy places of the pastimes of the Panchatattva. И наши Шрила Бхактивинода Тхакур, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Тхакур были дальновидными личностями, поэтому они планировали все заведомо, как у них было определенное видение того, как дама должна выглядеть для будущих поколений. И если бы их, не их кропотливый труд, то там бы сейчас могли бы стоять кинотеатры, мечети повсюду, там в том месте, где сейчас Йога Питха и Панчататва, там мог быть огромный супермаркет какой-то индийский. So we see that Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur was serving internally Manasik Seva and also serving in Sadhak group outwardly for the benefit, for the pleasure of Chaitanya Mahaprabhu and the benefit of the whole world. То есть Бхактисиддханта Сарасвати Такур совмещал и Манасик Севу с активным внешним служением, то, что он служил, чтобы защитить святые земли, место явления Шри Чайтаньи Махапрабху, и чтобы у будущих поколений духовных, ну, личностей был шанс унаследовать вот это. But this arrogant young man was thinking that he knew all about Raganuga Bhakti, and that if one is serving outwardly, then it means you are not a vairagi, you are not detached. Но этот горделивый, то есть надменный, самоуверенный юноша Митра, он был убежден в своей голове, что истинная Рагануга Бхакти, истинная отреченность — это вот от всего мира закрыться и совершать манасика севу только. So it raises the question, when we approach a Vaishnava, in what mood should we approach? Поэтому тут возникает вопрос, когда мы приближаемся к Вайшнаву, встречаемся с Вайшнавом, в каком мы настроении нужно приближаться к Вайшнаву? So Swami Tulsidas Ji has said, Santa Milana Ke Chalye, Chajo Abhiman, Jojo Pag Agedare, Koti Yagya Saman. Let's go and have the association of a sadhu. Туласи Дас поет. Давайте вместе отправимся на саду сангу. Come, my brother, let's go together. Пойдемте, братья, со мной. But one thing, before you go, чаджо абиман, give up your false ego, your абиман. Но перед тем, как вы пойдете со мной, укротите свой абиман, то есть оставьте дома ложное эго. I am wealthy, I am beautiful, I am intelligent, I am educated. Свои вот эти идеи того, что вы там образованный, умные, богатые, красивые, или там состоялись в какой-то сфере жизни, или там бизнесмен крутой. Oh, all of these are only material upadis, material designations. Это всего лишь материальные ярлыки. They are not the qualifications for having the darshan and the prema moyi seva in the Nikunjas of Vrindavan to Radha and Krishna. Вот так называемые эти мирские достоинства, ни одно из них не является квалификацией для того, чтобы узреть что-то трансцендентное, особенно даршан Радхи и Кришны. So, Santa Milanki Chale Chajo Abhiman, let's go and meet with the sadhu, but first we should give up our material ego, and then Jojo Pag Age Dare Koti Yagya Saman, what to speak of associating with the sadhu, even one step, every step that we take in the direction of that sadhu will be greater than the performance of 10 million Ashwamedha sacrifices. О, братья, пойдемте общаться с саду, но оставьте свой вот этот свое ложное эго позади. Это такая великая удача встретиться с саду. Что же говорить о встрече с саду? Даже каждый шаг, сделанный в направлении саду, это уже превосходит там тысячи ашвамедха яги. So one should on the one hand give up his false ego and on the other hand have some perspective in the great potential and the benefit of associating with the pure Vaishnava. То есть, во-первых, необходимо отложить свое ложное эго, а во-вторых, нужно понимать, осмыслить вот это величие, этого все преимущества и мощь саду санги. You know that Srila Vyasadeva, he had divided the four Vedas, and he had compiled the Puranas, and the Vedanta Sutra, Mahabharata, Bhagavad Gita, but he was still not satisfied. Srila Vyasadeva, он разделил Веды на четыре, он составил Пураны,
написал Махабарату, Веданта-сутру, Бхагавад-гиту, Бхагавад-гиту, как часть Махабараты, но все же он не испытывал удовлетворения. But he was still not satisfied because he had not realized the glories of Shrimati Radhika's love for Krishna in Braja. Потому что он не испытывал внутреннего удовлетворения, потому что к тому моменту ему не удалось осмыслить любовь Радики к Кришне во Вриндаване. His Gurudev Narad Muni chastised him for writing all about karma, gyan and yoga, different subjects. Его Гурудев Нарада Муни отругал Шрилу Вьясадева за то, что тот описал так много кармаканди, гьяни, йоги. And he gave him mantra and told him to go in, he blessed him to go into samadhi. Нарада Муни дал своему ученику мантру и благословил его на то, чтобы тому удалось погрузиться в самадхи. So then, Vyasadev, he gave up all vidyabuddhi, all idea that I know something. И Шрила Вьясадев, он оставил позади видя Будхи, то есть самомнение о том, что он что-то знает. This is a very important term. Note it down. Vidya Buddhi means the concept that I have knowledge. Запишите, это важный термин. Видя Будхи. Это самомнение о том, что я что-то знаю. If you want to go into trance, if you want to realize your Diksha mantra, then if you sit down to remember your mantras thinking that you know something, you will realize nothing. Если вы такой умный, разумный, вот с таким самомнением, что вы все знаете, вы попробуете медитировать на свои дикша мантры, то ничего вы не осознаете. One has to completely give up all vidya buddhi. Oh, Gurudev, I don't know anything. Oh, Mahaprabhu, oh, Krishna, I don't know anything. Kindly manifest yourselves in my heart by your causeless mercy. Нужно опустошить себя от всех этих ложных, глупых идей, предаться Шри Гуру, предаться его милости, признать превосходство Шри Гуру, Гуранги Махапрабху Кришны над собой, и в таком настроении просить, чтобы они наполнили нас трансцендентными знаниями. Now, our Srila Rupa Goswami Pad, in his Upadeshamrita, Sri Upadeshamrita, the Nectar of Instruction, he has given only the most essential teachings for our practical spiritual life in 11 verses. В 11 куплетах в Упадешамрите Рупа Госвами дает самые основные учения, необходимые для нашей успешной практики. So because there's a great danger when the conditioned soul comes into the company of a liberated soul, that they may see that person through a material perspective. They'll make a material interpretation of his activities and thereby commit offense and block their own entrance into the realm of bhajan. Всегда существует реальная угроза для обусловленной дживы, оказавшись в присутствии возвышенной освобожденной личности, через неверное какое-то восприятие этой личности, через мирскую линзу восприятия, каким-то образом недооценить величие этой личности или как-то принизить его, или трактовать по-своему, и совершить аппаратку прямо с разбега. So Srila Rupa Goswami Pad, in the sixth verse of Upadeshamrita, he says, Drishtaso bhava janita vapushasta dosha na prakritatvamiya bhakta janasya pasyad gangamba samna kalubud budapena panka brahmatravatvam apigatsati nira dharmai. В шестом куплете Упадешамриты Рупа Госвами говорит следующее. The meaning is this, that one should not see fault in the vapu and the swabhav. That is called vapu dosh and swabhav dosh. Don't see a fault in the body and don't see a fault in the swabhav, the nature of a pure Vaishnava. Что по отношению к чистому Вайшнаву запрещено видеть, то есть самое нежелательное видеть вапу-дошу и свабава-дошу, какие-то недостатки в теле или в настроении, в характере чистого вайшнава. Вапу-дош means a defect in the body, or the Vaishnava is sick. То есть вайшнав чистый может быть болен физически. Maybe he has to wear spectacles or an earring aid when he's old. Или у него может быть слуховой аппарат в преклонном возрасте или очки. So his body is not perfect.
То есть какой-то глупец может подумать, ну вот тело этого человека, оно несовершенно. He may be from a Sudra family, like Raghunath Das Goswami or Ramananda Rai. Или чистый вайшнав может быть родом из низкого сословия. Mm-hmm. So someone who is proud of their caste may see that as a vapudosh, defect of the body. То есть как Рагунат Дас Госвами, там Рой Рамананда или Харидас Такур, и какой-то заносчивый глупец, который гордится своим высоким сословием хорошим, он может посчитать это недостатком. Then there is swabhavdosh, something in the character, есть in the nature. Свабхавадоша, есть такие какие-то вот особенности в характере, в поведении. Vaishnava's character and behavior is always pure. Чисто вайшнава. То есть с абсолютной точки зрения поведение, but характер чисто вайшнава. If someone is from a very educated and aristocratic family, when they are in the platform of pure Vaishnavism, they'll still carry themselves with that nature. And if someone is from a less aristocratic family, from a lower family, from a material perspective, not so educated, they'll still behave like that when they become a pure Vaishnava. But this is not the measurement of their Vaishnavata. The measurement of their Vaishnavata is seva vritti, only the flowing service tendency. То есть в обусловленных душ всегда есть склонность судить по внешним всяким факторам. Но надо понимать, что чистый вайшнав, он вне всех наших мирских ярлыков, того, что мы считаем там красивым, некрасивым, правильным, неправильным. То есть, конечно же, чистый вайшнав может быть родом из аристократической семьи и вести себя как джентльмен, разговаривать как джентльмен. Это всем нравится, это красиво, это внешне привлекательно. Но кто-то может быть родом из низкого сословия и может иногда в речи употреблять какие-то там, ну, не самые изысканные выражения, или в поведении быть грубоватым, но это не фактор, по которому мы можем судить чистого вайшнава, потому что сева врити, дух служения в их сердце, это первично, это самое главное, это определяет чистоту бхакти, а не вот эти внешние характеристики, внешний лоск. Neophyte may say, this Vaishnav, he's going to the toilet. I also go to the toilet. He's sleeping. I also sleep. He's sometimes becoming angry. I also become angry. We are the same. То есть, наблюдая за Шри Гуру или чистым вайшнавом, неофит может подумать, ну вот, он пошел в туалет. Я тоже хожу в туалет. Он лег спать ночью. Я же тоже сплю. А вон он, похоже, на кого-то разгневался, отчитал. Я тоже гневаюсь. Мы одинаковые. But the quality is completely different of everything. Одинаковые, но не совсем. То есть тут совершенно другие категории. How can we understand it? Srila Rupa Goswami gives the example that Gangamba Samnapada Budbuddha Payina Pankai. It means that during the rainy season, you can go to the Ganges and you'll see it has a foam and mud. Foam is considered to be impure. There's foam, mud, and various types of debris floating in the Ganges. Рупа Госвами поэтому предостерегает нас и вразумляет, как правильно воспринимать вайшнава. Он говорит, вот, например, после сезона дождей, там, во время сезона дождей, если подойти к Ганге, то там вода бурлит, там много пены, какая-то грязь, что-то плывет на поверхности. So then one may say, the Ganges is polluted. И кто-то может сказать, Ганга грязная. The Ganges is impure. Что Ганга загрязнена. But if a person will go and bow down to the Ganga and do puja, worship Ganga Devi and offer prayers to Ganga Devi, then they can realize the great spiritual power and mercy of Ganga Devi. So in the same way, not seeing any external faults or limitations in the pure Vaishnava, if we bow down to them, we offer prayers to them, we do puja to them and serve them, then internally we can realize their great spiritual power and mercy. Знаете, ну как познать мощь Ганги? Только поклонением, то есть если человек подходит к Ганге, молится ей, проводит пуджу, предлагает цветы, он тут же почувствует ее духовную силу. Аналогичным образом нам надо учиться отсекать в себе пресекать эту склонность к осуждению по внешним факторам вайшнав. То есть мы должны приближаться к этому вайшнаву в настроении служения
И когда мы молимся, мы тогда почувствуем, что это личность совершенно иного порядка. Vaishnava is not seen through the eyes. Vaishnava is seen through the ears. Vaishnava следует воспринимать не глазами, а ушами. And if a Vaishnava, upon listening to their katha, we become very inspired and very attractive, then we think, oh, this is my Shravan Guru. And generally, the Shravan Guru will later become the Diksha Guru. И то есть, если слушая Харикатху Вайшнава, мы чувствуем вдохновение, мы чувствуем духовную силу, желание служить Кришне, мы начинаем понимать, что эта личность нас вдохновляет и ведет. То эта личность становится Шравана Гуру, гуру, от которого, ну, которого мы слушаем. Ну, со временем чаще всего такая личность уже становится тогда и Дикша Гуру. Now we come to the next question. This is from Satya Krishna Prabhu from India. Следующий вопрос от Сатья Кришны Прабху из Индии. So he's posing a question. I have a friendship with some devotees, but they have received initiation in the line of Babaji. They don't believe that Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur is a disciple who received initiation from Srila Gokishore Das Babaji Maharaj, because they say that Srila Gokishore Das Babaji Maharaj had no disciples in his whole life. So this is very painful for me, but I know only our Prabhupada is a disciple of Gokishore Das Babaji Maharaj. Did Gokishore Das Babaji Maharaj have any other disciples? Сатья Кришна Прабху пишет, что я дружу с вайшнавами, которые являются Бабаджи, и они не верят, что Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур был учеником Шрилы Гокишоры Дас Бабаджи Махараджа. Они уверяют меня, что у Шрилы Гокишоры Дас Бабаджи Махараджа не было никаких учеников при его жизни. И это доставляет мне сильную боль, потому что я знаю четко и верю, что наш Прабхупад является учеником Шрилы Гокишоры Дас Бабаджи Махараджа. А были ли у Шрилы Гокишоры Дас Бабаджи Махараджа другие ученики, кроме него? Now, this question raises several issues at once. Из этого вопроса выскакивают множество вопросов. First of all, in our family of Chaitanya Mahaprabhu, we see that often it happens that conflict arises between various lines. Так, мы наблюдаем, что в нашей семье Чайтанья Махапрабху часто возникают конфликты между родственниками этой семьи. So some Vaishnavas are brahmacharis and sannyasis, some Vaishnavas are grihasthas, some Vaishnavas are babajis. Vaishnavas находятся в разных ашрамах. Кто-то брахмачари, кто-то саньяси, кто-то бабаджи, кто-то грихастха. So grihe baba neti taki ha goranga bole daki. Srila Narottam Das Thakur said, I don't care if you are renounced or you are a householder. If you are crying ha goranga, oh Mahaprabhu, then I am begging for your association. Ну, Шрила Нарутам Дас Такур говорит, мне не важно, ты отреченный или ты домохозяин. Меня интересует, если ты постоянно взываешь Ха-Гуранга, Га-Гуранга, я хочу общаться с тобой. Mainly, we see those who are in the Sannyas Ashram are in the line of the Gaudiya Math and their branches, such as ISKCON. Чаще саньяси мы видим в Гаудия Матхе, в ИСККОНе, то есть вот в этих веточках семьи Махапрабху. Most of the Grihastha Acharyas are in the family lines, descending from Chaitanya Mahaprabhu's associates. Очень много Грихастха Ачарьев в семьях, в потомственных семьях, от спутников Чайтанья Махапрабху. And most of the Бабаджис, their Diksha is from those Grihastha disciples who have descended from the associates of Mahaprabhu, and they received the Babaji Vesh from a Vairagi, a renunciate. И у многих Бабаджи, у них Дикша именно от таких потомственных Ачарьев, семейных, нисходящих линий от спутников Махапрабху, а уже Бабаджи Веш, то есть уже от какого-то вайраги, то есть отреченного. But generally the diksha is from the household. Но дикша обычно у них от грихаст. So one should not try to judge a person on the basis of their ashram or their paribar, their line. Не следует судить никого, основываясь на их ашраме или на линии их инициации, парибари. Because a Vaishnava can be bona fide in any line,
And it can be bogus also in any life. В любой линии можно найти удивительного вайшнава и также нерадивого вайшнава можно обнаружить в любой линии. That there are bona fide sannyasis and bona fide grihasthas and bona fide babajis, and there are also bogus sannyasis, bogus grihasthas and bogus babajis also. Есть замечательные саньяси, замечательные грехастхи, замечательные бабаджи, брамачари, а есть никудышные саньяси, бабаджи, грехастхи и брамачари. So we should try to respect everyone and to give honor to all the Vaishnavas in Chaitanya Mahaprabhu's family until they give some cause to let us say, we don't dishonor, but we give our pranam from very far away. То есть и то, и другое есть. Поэтому лучший подход к общению с вайшнавами всегда встречать вайшнавов с распростертыми объятиями, из какой бы линии они ни были, и в каком бы ашраме они ни были. И до тех пор, пока они не предоставят нам веские причины к тому, что, может, уже не распростертыми объятиями, а просто поклон издалека, им предлагать. То есть мы должны быть великодушными. So, if someone says that Srila Bhaktisiddhanta Thakur is not initiated by Srila Gokshodas Babaji Maharaj, then one should give pranam to them from very, very far away. Но как раз вот если он начинает говорить такое, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур не был учеником Шрилы Гокшодас Бабаджи, это пример веской причины для того, чтобы кланяться таким людям уже издалека. Now, the second issue that this question raises is, when we meet someone who says something which is different from what you have heard in your own guru parampara, in your own line, then how should you respond? Вот другой вопрос, который возникает. Если вы слышите какую-то информацию, которая отличается сильно от того, что вы слышали от своего гуру, в своей гуру парампаре, что делать в таких случаях? So first of all, we should think about when we hear anything, the question should always come, what is the praman? Первый вопрос, когда вы что-то слышите от кого-то, первый ваш вопрос должен быть, где праман этому утверждению, где доказательства? Just like Sri Chaitanya Mahaprabhu said to Ramananda Rai, oh Ramananda Rai, please tell me what is the sadhya, the goal of life, but give Shastra Praman evidence for this. Когда во время Рамананда Самвада, беседы с Рай Раманандой, Махапрабху спросил, Рай Рамананда, расскажи мне о цели жизни, что является целью жизни, но основываясь на Шастра Прамане. Цитируй Шастры. We see very often among neophytes, someone will say something, and then someone else repeats it, and then everyone is discussing as if it were true, without even questioning, is there any praman for this statement? Как же часто случается, что один неофит говорит что-то другому, тот это повторяет третьему, это расходится, все начинают обсуждать это оживленно, как будто бы это факт, вообще не задаваясь вопросом о том, существует ли праман вообще этому утверждению. So no praman, no discussion. Если нет прамана, нет вообще диалога. Mahaprabhu didn't say to Ramananda Rai, tell me about the goal of life and just tell me any random things that you can think of or you've heard from people here and there. Mahaprabhu не просил Рай Раманаду, ну расскажи мне о цели жизни, там, что ты слышал от других, что тебе самому в голову пришло, просто рассказывай мне все подряд. Many people discuss subjects and give ideas. And this is called, in our Vaishnav community, we call this Kimvadanti. The praman is Kimvadanti. Who said that? I don't know. То есть иногда возникают дискуссии, такие обсуждения, в которых каждый что-то говорит, а по факту, где подтверждение этому Кимваданти? Никто не знает. Кто знает? The first adhikar for bhakti, eligibility for bhakti, is a sraddha. And sraddha means shastriya, sraddha, faith in scripture. Первый дикар для бхакти – это шрадха. И в этом контексте шрадха имеется в виду шради, шастрия шрадха, то есть вера в шастру. So now with this particular incident, it is not something that is written in scriptures because it's a historical incident. Так как речь в данном вопросе о историческом событии, это не будет, мы не найдем ответа на этот вопрос в шастре. Now, in Vaishnav circles, we should accept what we are hearing in our Guru Parampara.
в вайшнавской среде нам следует прислушиваться и принимать то, что мы слушаем, получаем от нашей гуру парампары. Transcendental knowledge coming in the hearing process. Трансцендентные знания приходят посредством слушания. Now it may be that in another line they have a different history or a different idea. Очень возможно, что в другой традиции, в другой линии у них по-другому рассказывается какая-то история или описываются определенные события. If you meet someone from another line, like Develop Sampradaya or Nimbarka Sampradaya, then an expert person will encourage them and speak to them in their own teaching, not try to convert them to your teaching. То есть нужно владеть вайшнавскими языками. То есть быть по вайшнавским полиглотам, если вы встречаетесь с вайшнавами из Валаба Сампрадаи или Нимбарка Сампрадаи, вместо того, чтобы там долдыкать свое им, разумный вайшнав тут же заведет беседу в их терминологии, в их понятиях. It takes so many lifetimes to develop nishta in a parampara or in a tradition, and you want to break someone else's faith. То есть будьте чуткими, будьте бережными. Понимаете, что эта шрадха, она растет там много жизни иногда, занимает у человека, чтобы у них окрепла шрадха в их гуру парампару, в их традицию, а вы как молотом готовы рубить все налево-направо веру других. So if someone approaches you and says, oh, you know, your parampara is not bona fide because of this historical fact and that historical fact. This person has already discredited themselves. They are outside the realm of Vaishnavism. Если кто-то к вам подходит и начинает вам рассказывать, как ваша парампара не авторитетная, все гуру у вас никудышные и вообще тоже не авторитетные, изначально этот человек уже зарекомендовал себя как не вайшнав, то есть это не вайшнавский подход совершенно. I want to give one very beautiful example from my own life. Хочу поделиться личным опытом. So, when I was quite younger, I was doing parikrama under the guidance of my Gurudev, and we came to that place near Govardhan called Chandra Sarovara. Когда я был гораздо моложе, однажды совершал парикраму с моим гурудевом, мы подошли к месту, которое называлось Чандра Саровара. And that is the place of Rasalila. Место, на котором проходила Расалила. And there is a beautiful baitak, a sitting place of Sri Vallabhacharya, who has established the Vallabh Sampradaya in the line of Vishnu Swami. И там расположен был байтак, то есть место Валабхачари, великого Ачарьи, Vishnu Sampradaya. So there were about 300-400 devotees there, and Gurudev came, and then he told me, oh, you should glorify Valabhacharya. И это место, там было с нами где-то 300-400 преданных, группа, и Гурудева повелел мне прославить Валабхачарью. So then I took the microphone, gave pranams, and began to speak about the glories of Valabhacharya. Я взял микрофон, поклонился и стал рассказывать то, что я знал о славе Валабхачарьи. But then I came to tell the pastime, which is written in our Shastra, Sri Chaitanya Charitamrita, how Valabhacharya, he tried to teach his Bhagavatam commentary to Gadadha Pandit. But Mahaprabhu had told his associates, he had said that he himself did not want to listen, so none of the associates of Mahaprabhu wanted to hear that commentary, Subodhini Tika. Я подошел к месту в своем повествовании, где собирался пересказать лилу, как она описана в нашей шасти, в Чайтанья Чаритамрите, о том, как Валабхачарья как-то навязчиво пытался прочесть свою Субодини Тику, комментарию на Шримад Бхагаватам, Гададхар Пандиту, потому что Махапрабху наотрез отказывался слушать его комментарии и сказал другим вайшнавам, что ну, я не слушаю, то есть... Они все поняли по примеру Махапрабху, что не следует слушать and его. Later Valabhacharya, by the mercy of Mahaprabhu, realized, oh, I have made a mistake trying to give my explanation of Srimad Bhagavatam to Gadadha Pandit himself. So I should surrender to him and take initiation from Gadadha Pandit. И позже в ходе этой лилы Валабхачарья раскаялся, он понял свою ошибку по милости Махапрабху, что было неуместным пытаться навязать вот это настойчивое свое
слушание Гададхар Пандиту своих комментариев. Он понял и извинился, и решил принять инициацию Гададхар Пандита. So I was very happily telling these glories and pastimes in front of Srila Gurudev. And hundreds of devotees. В присутствии Шрилы Гурудева и сотни преданных я был счастлив рассказать эти лилы. But I was not mature. Но я тогда не был зрелым. Just as I was saying, and then he asked to take initiation from Gurudev Pandit. Gurudev said, stop, don't say that. И когда я подошел к моменту, сказал, и потом он попросил инициацию Гададхара Пандита, и Гурудев сказал, так, остановись. Now, actually, I am quoting exactly from Shastra even. Кажется странным, я цитирую прямо Шастру. But Srila Gurudev, being very old and wise, and realized, he's thinking, oh, this is a holy place of Vallabh Sampradaya. And they have a particular conception. These Vaishnavas might be upset with this. So we should not loudly proclaim, though we understand them ourselves, we should not loudly proclaim to them. We don't want to pinch their heart in any way. Но Гурудева, будучи гораздо более реализованным, мудрым, он подумал, что неуместно на этом месте рассказывать эту историю, потому что эти Вайшнавы, это Байтаква Лабачари, тут севаки, его последователи, вайшнавы, их может покоробить эта история. И неприятно им такое слышать, поэтому нужно быть чутким. So, и Гурудев остановил меня, чтобы я не дорассказала это. We have to have love for all the Vaishnavas. Поэтому надо с любовью относиться ко всем вайшнавам. This is the first teaching in Raghunuga Bhakti by Srila Raghunath Das Goswami. Первый. In Sri Manasiksha. Манашикша – это первое учение Шрилы Рагунатха Дас Госвами по поводу Рагунатха. Гуров гоуштей гоустали су суджуней бу сураганей сумантри синам ни браджанава юва дванга шараней. He's saying, oh my dear mind, my dear brother, I am holding your feet, I'm begging you, develop the sublime and unprecedented rati, attachment to your guru, to the holy dham, and to the Vaishnavas of other Sampradayas and to the Brahmins who live in the Dham. Рагунатха Дас Госвами говорит, мой дорогой ум, держась за твои стопы, я взываю к тебе, умоляю тебя, развей в себе любовь, такую прекрасную, ажурную любовь к Шри Гуру, к Святой Дхаме, к Вайшнавам других Сампрадай, которые живут в этой Дхаме, к Брахманам. So if one wants to enter into Raghunuga Bhakti, one should have a very tender heart and love all the Vaishnavas from various lines. То есть, если входит в ваши духовные амбиции оказаться на пути Рагануга Бхакти, то работайте над своим сердцем. Сердце должно быть очень мягким, оно должно быть добрым, сострадательным, чтобы с любовью, с пониманием относиться ко всем вайшнавам. And if a person is approaching someone to discredit that other person's guru parampara with no evidence at all, then what can we say about his own standing in Vaishnavism? Very far away from Raghunuga Bhakti, very far away even from Vaidhi Bhakti, far away from Vaishnavism itself. Если в чьи-то намерения входит поранить веру человека в свою гуру парампару, и он бросается какими-то утверждениями, у которых даже нет прамана, то такой человек далек не только от Рагануга Бхакти, он далек от Вайди Бхакти, он вообще далек от вайшнавизма в целом. То есть это не вайшнавский подход, это некрасиво. It is, now, let's look at the actual claim itself. Ну, давайте рассмотрим само утверждение. How can you establish that a person is initiated by another person or not initiated by another person? Because initiation is generally a very private ceremony. Как можно доказать, что кто-то кем-то инициирован или не инициирован? Потому что, по сути, инициация – это очень такое сокровенное, частное дело. Who can prove whether or not I was initiated by my Gurudev? Was anyone in the room? Only I was in the room and Gurudev was in the room. Кто может доказать или опровергнуть, что я был инициирован моим Гурудевом? Потому что кроме Гурудева и меня в комнате никого не было. But we can say that I must be initiated by him. Because I claim to be his disciple in his presence for many years, and everyone saw it, and he did not deny it, and no one else denied it. Но следует признать, наверное, что я его ученик, потому что
в присутствии Гурудева в течение многих лет я вел себя как его ученик, называл себя его учеником в присутствии других, и никто не возражал, Гурудев не возражал, значит, это надо признать как факт. So, in the same way, Srila Bhaktisiddhanta Thakur took initiation from Prabhupada, from the Srila Gokishodas Babaji Maharaj in the, about 1900. В 1900 году Бхактисиддханта Сарасвати Такур получил инициацию Шрилы Горкишодас Бабаджи Махараджа. And Шрила Горкишодас Бабаджи Махарадж was present in this world for another 15 years. И в последующие 15 лет Шрила Горкишодас Бабаджи продолжал жить в этом мире. So, Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur presented himself as Sri Bhashabhanabhi Devi Dayata Das, that this name was given by Srila Gokishodas Babaji Maharaj. He presented himself to the world in this way. And for 15 years, Babaji Maharaj was there. Srila Bhaktinath Thakur was there. No one questioned it in any way. So there's no doubt that he was the disciple of Srila Gokishodas Babaji Maharaj. So как-то странно, да, что в течение 15 лет, пока Бабаджи Махарадж еще на планете, Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур всем представляется как Шри Варшабанави Деви Дайта Дас, говорит, что я ученик Шрилы Горкишодас Бабаджи Махарадж, это имя от него получил. Бхактивинод Такур во всем этом участвует, то есть и никто не возражает, никто не опровергает этот факт. From 1905 to 1909, Srila Bhaktisiddhanta Thakur performed his koti, Shatakoti Nam Yagya, chanting 1 billion holy names. С 1905 по 1909 Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур проводил вот этот врат Намаяги, миллиард святых имен. Srila Gokishodas Babaji Maharaj and Srila Bhaktivinoda Thakur were both in the world at that time. В то время и Шрила Бхактивинода Такур, и Бабаджи Махарадж оба были живы. Srila Gokishodas Babaji Maharaj often used to come and stay at the house of Srila Bhaktivinoda Thakur in Godrumdweep. That is Swananda Sukada Kunj. His bhajan kutir is there in the garden. Шрила Gokishodas Babaji Maharaj часто навещал Бхактивинода Такура в Свананда Сукаде Кунджа, его баджан кутира расположена во дворе дома. So all three were very close. То есть трое, они близко, тесно общались. Все время. Now, if Srila Bhaktivinoda Thakur had some doubt whether Srila Bhaktisiddhanta Thakur had taken diksha from Srila Gokishodas Babaji Maharaj, he can ask Srila Gokishodas Babaji Maharaj himself. Если бы у Шрилы Бхактивинода Такура были какие-то сомнения по поводу, действительно ли была у сына инициация, и вот это новое имя у него, действительно ли этот Шрилы Горкишодас Бабаджи Махараджа, он в любой момент мог бы задать этот вопрос Бабаджи Махараджу, чтобы выяснить. When Srila Bhaktisiddhanta Thakur began his to chant 3 lakhs every day for almost 10 years, then at that time Srila Bhaktivinoda Thakur could have said, oh, stop, you, why are you chanting so much? You don't have diksha yet. You should take diksha first, otherwise, how you have some bandhagyan relation with your Hare Krishna Mahamantra? Если бы, когда Бхактивинода Такур узнал, что сын затеял вот этот нам брат, что он собирается там почти 10 лет повторять по 3 лакха харинамы, и если бы он верил, что у сына нет дикша посвящения, он бы остановил его, сказал, что ты затеял, у тебя нет дикша гуру, ты не получил самбанду. Куда тебе столько воспевать сейчас? But Srila Bhaktivinoda Thakur not only did not stop him, but he even gave, he had a japamala upon which he himself had chanted 1 billion names and performed his vrat, and he gave his own japamala from that vrat to Srila Bhaktisiddhanta Thakur to do the same vrat. Но Бхактивинода Такур не только не остановился, но он поощрял его, он подарил ему собственную малу, на которой он совершил этот же врат годами ранее, с миллиард святых имен, чтобы подбодрить сына и дать ему духовную силу, он дал ему эту джапа-малу. Mm-hmm. So, during the life of Srila Bhaktivinoda Thakur and Srila Gokishodas Babaji Maharaj, no one came up with this idea that Prabhupada is not Srila Gokishodas Babaji Maharaj's disciple. But later, when his preaching became very successful, and then those who were in the deviant sects, then they began to raise, try to cast aspersions on the validity of his parampara. То есть вот эта глупая идея не возникала во время при жизни Бхактивинода Такура и Шрилы Горкишодас Бабаджи Махараджа, но позже, после их ухода, когда проповедь Бхактисиддханты Сарасвати Такура начала набирать огромные обороты, вот тогда уже противники, оппозиция стали вот эти выкрикивать вот такие ложные идеи. Then,
Oh, one other thing I want to say. This, the devotees were saying this. Don't be friends with someone who is against your parampara. И вот этот преданный Сатья Кришна говорит, что мои друзья, Бабаджи, друзья не могут быть такими друзьями. То есть это не дружба, если мы водимся с теми, кто оскорбляет нашу гуру Парампару и пытается подорвать нашу веру в нашу гуру Парампару. Mm-hmm. Это не... Oh, and after the disappearance of Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur, there was some schism. In the Gaudiya Math. После ухода Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура начался раскол внутри Гаудия Матха. And at that time, some devotees in Bag Bazaar, Gaudiya Math, they were questioning some of the Siddhantas that Srila Bhaktisiddhanta Thakur had given. И некоторые преданные, часть группы вот этого храма на Баг Базаре, они стали сомневаться в Сиданте, которую проповедовал Бхактисиддханта Сарасвати Такур. So once some devotees they arrived in Devananda Gaudiya Math at the lotus feet of Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj, and they told him that on the way they had stayed there at that mat and they had taken prasadam. Однажды группа преданных, они прибыли в Девананда Гаудия Мат, на Вадвипу к нашему Парамгурудеву Шрили Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махараджу, и поведали ему, что по пути они заночевали там или погостили в этом храме Бхакбазары, там почтили просад. So Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj told them, you have to fast now for 3 days as a penance. Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj сказал, поели там, да? Вот теперь поститесь 3 дня. Because by taking the prasadam from those persons who have doubts in Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur, then the doubts can come in your mind also. Как вы можете кушать пищу, приготовленную теми, кто сомневается в учениях Бхактисиддханты Сарасвати Такура? Их сознание вот это полное сомнений и к вам может перейти. In Bhagavad Gita, Sri Krishna says, Sradavan labhate jnanam. Those who are faithful can attain transcendental knowledge. But sanshatma vinashati, those who are filled with doubts, their life is ruined. Что Кришна в Гите говорит, что верные, они обретут трансцендентное знание, а сомневающиеся, они, вероятнее всего, не дойдут до конца. So, Srila Bhakti Pragyan Kesava Maharaj gave a very wonderful siddhanta. Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj преподнес удивительную сиддханту. And this is tied into with a question also that's asked today by Brenda Dasi of Switzerland. She said, how do you know when you have developed guru nishta? И это как раз вот эта сиддханта тоже отвечает на вопрос Бринды, которая спрашивает, а откуда мы узнаем, что мы, достигли гуру ништи, что Because у нас крепкая вера в гуру появилась? Guru nishta, that is the loyalty and the steadiness in service to the spiritual master. Oh, this is the backbone of bhajan. Guru nishta, то есть верность и стойкость в служении своему гуру деву, это позвоночник бхаджаны. If your spine is healthy, you can run and jump. But if your spine has a small injury, you become paralyzed. So in the same way, if we have guru nishta, we can gallop on the path of bhakti towards our goal. But if there's a little doubt, then we are like a cripple and we can make no progress at all. Guru nishta – это залог успеха в бхакти, потому что крепкий позвоночник позволяет нам делать все. А если у нас что-то не так с позвонком, даже маленькая травма может парализовать нас совершенно. И мы распластаемся и ничего не сможем сделать. So, Srila Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, my param guru dev and the sannyas guru of Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, he said, one can understand the intensity of his nishta, devotion to guru, only by his intensity of his aversion to anyone or anything who is against his guru. Мой учитель моего учителя, Шрила Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, который является саньясом гуру Шрилы Бхактивиданты Свами Прабхупады, он сказал, что мы можем постичь интенсивность своей верности и любви гуру по интенсивности своей враждебности тем, кто враждебно настроен к нашей гуру Парампаре. Understand, it's very important. Because то есть как замерить нашу... If there's a person
And this person is against someone you love, but you still accept them anyway. That means you have tatastha bhav. You are neutral towards your own object of love. So where is the love? То есть как любовь измеряется? Даже в миру мы видим, что те, кто хорошо относится тем, кого мы любим, мы дружим с ними. Если кто-то плохо относится к тем, кого мы любим, это враги для нас. То есть как по-другому измерить? Если мы кто-то поносит нашу гуру парампуру, а мы говорим, это наши друзья, соберемся с ними на просад. Что это за дружба, что это за любовь? The tatastha bhav or neutrality is the enemy of bhakti. Значит, нам все равно, это tatastha bhav, значит, мы такие нейтральные, а это враг вообще бхакти. One cannot be neutral. Как можно сохранять нейтралитет? If you have devotion, then if someone is against the object of devotion, you are also against that person. То есть тут все просто, если мы кого-то любим, это наш иштадев, наш объект поклонения, и кто-то враждебно относится к объекту нашей любви. And if you don't mind that person or those ideas and so on which are opposed, then you are tatastha towards your own object of love. То есть враги тех, кого мы любим, неприемлемы для нас. А если мы все равно продолжаем с ними вести отношения, значит, нам все равно, у нас прохладца, значит, у нас нет никакой любви. But love is never neutral. Любовь не может быть нейтральной по природе. Амито радика пакшапати сада кабуна хи херитаке. Srila Bhaktivinoda Thakur, absorbed in the mood of Kamala Manjari, she said, I am always partial to Srimati Radharani. And if anyone is against Radharani in any way, then I don't want to see their face. Бхактивинода Такур в настроении Камала Манджари говорит, да, я пристрастна по отношению к Радхе. Если кто-то враждует или кто-то чинит козни моей Радхи, то видеть не хочу. So if you want to attain the mood like Braj Gopis, you cannot have a tatastha bhav. Если вы хотите гопи бхаву, то нейтральности никакой быть не может. Now, question is, did Srila Gaukishore Das Babaji Maharaj have any disciple, other disciple than Prabhupada? И следующий вопрос. Были ли другие ученики, кроме Бхактисиддханты Сарасвати Такура, у Шрилы Гаукишоре Дас Бабаджи Махараджа? Srila Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur used to say, I am his only disciple. Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорил, я его единственный ученик. Он сам так отзывался. We have to qualify that. Но мы можем присмотреться к этому утверждению. Because he also said that when he asked Srila Gaukishore Das Babaji Maharaj for initiation, Srila Gaukishore Das Babaji Maharaj at first declined, and he said, oh, before I had one disciple, but he cheated me and went away, so I don't want to do that again. Потому что если мы вспомним историю, когда впервые зашла речь об инициации, Шрила Гаукишоре Дас Бабаджи Махарадж сказал, я не хочу больше учеников, был у меня уже один нерадивый ученик, который оставил меня. So we know that there was at least one disciple who went away. То есть по факту мы знаем, что минимум один был до Бхактисиддханты Сарасвати Такур, который оставил своего Гурудева. Then, in addition to that, Srila Bhaktisiddhanta Thakur also said there were several persons who considered themselves his disciples. Но также мы знаем, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур отзывался о других. Он говорил, что были другие, которые называли себя учениками Гаукишоре. They considered themselves to be his kripapatra, he's the recipients of his mercy. Он говорил, что есть такие личности, которые считают себя крипа-патры, объектами милости Бабаджи Махараджа. But due to the kapatata, the duplicity in their hearts, though he, Srila Gaukishore Das Babaji Maharaj, outwardly interacted with them, inwardly he did not accept them because of their duplicity. То есть за их лицемерие они не понимали, что Бабаджи Махарадж только поверхностно общался с ними, что он не принимал их, не подпускал их близко к своему сердцу из-за того, что они погрязли в лицемерии. So if there are other persons who claim to be his disciples, then let them do so. Поэтому если есть другие, которые утверждают, что они ученики, Srila Bhaktisiddhanta Thakur будет так. Did not deny that such persons existed. Прабхупад Бхактисиддханта Сарасвати Такур не отвергал того, что существовали другие. But there is a difference between a satsisya, a bona fide disciple, and asatsisya. Но есть огромная разница между сатшиши, истинным учеником, и асатшиши, нерадивыми учениками. Now, Satya Krishna Prabhu from India has one more question, which is very fascinating. У Сатья Кришна Прабху есть еще один интересный вопрос. He said,
My village is Bhavanipur, which is near Benapole, which is the place of the pastime of Srila Haridas Thakur Namacharya and the prostitute Lakshihira. Он пишет, что я родом из деревни Банапура, Бхаванипура, расположена рядом с тем местом, где прошла лила, как Шрила Харидас Такур дал спасение этой куртизанке Лакшахире. Now, that place has a Gaudiya Math with a very fascinating history. И там расположен Gaudiya Math с очень интересной историей. It's called Atula Ananda Gaudiya Math. Мат называется Атула Нанда Гаудия Мат. So, Атула Нанда Брамачари, his name is was a disciple of Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Атула Нанда Брамачари был учеником Шрилы Прабхупады Бхактисиддханты Сарасвати Такура. But before he came to Srila Prabhupada, he was already a famous yogi. Но до того, как он присоединился к миссии Бхактисиддханты Сарасвати Такура, он уже был известным йогом. And he had yoga siddhis. У него были мистические силы. I heard from the villagers in my village that sometimes he used to cross the river walking on the water. Я слышал от тех, кто живет в моей деревне, что иногда он ходил по воде. So because of this, he was already very famous. То есть он уже был прославленной личностью повсюду. And he had never met Srila Prabhupada. И он до этого не встречал Бхактисиддханту. But one night he had a dream, and Srila Prabhupada came in his dream. Но однажды во сне ему приснился Бхактисиддханта Сарасвати Такур, которого он в жизни никогда не видел. And in the dream he said, "Oh, Atulananda, what are you doing?" И во сне Прабхупада сказал: "Атулананда, ты чем занимаешься?" Will this yoga siddhi remain with you after your death? Ты думаешь, эти мистические силы останутся с тобой после смерти? This is not eternal. Они не вечные. If you want to attain something eternal, then come to Shridham Mayapur. Если ты хочешь приобрести вечное сокровище, приезжай в Майяпур-даму. So then when he woke up from his dream, he was very inspired, and in the morning he set off to go to Mayapur, and he arrived there in the evening time. И когда йог проснулся, он почувствовал вдохновение, и он отправился туда в путешествие в Майяпур и прибыл к вечеру. So when he arrived in the evening, because Srila Prabhupada is omniscient, he'd already told the devotee, "Oh, you should keep a plate of Mahaprasadam because someone will arrive just in the evening." Но так как Бхактисиддханта Сарасвати Такур обладал всеведением, ясновидением, то он уже предупредил преданных заранее: у нас будет гость, оставьте, отложите одну тарелку просады для гостя. So Prabhupada was waiting for him, and when he arrived, then he himself gave him the Mahaprasada. То есть Прабхупада сидел и ждал этого будущего Атулананду и лично покормил его просадом. And the very next day, Srila Prabhupada gave him initiation. И прямо на следующий день дал ему инициацию. And then, from that time he received initiation, then he had no more yoga siddhis anymore. All his mystic powers were gone. So it's considered that Srila Prabhupada, Srila Bhaktisiddhanta Thakur, he took away his yoga siddhis. И с того самого дня, как он получил инициацию, все, исчезли все его эти йога и мистические силы. То есть считается, что Бхактисиддханта Сарасвати Такур забрал их себе. Ну, у него. So, and then after that, Atulananda, he converted all his yoga ashrams into Gaudiya Maths. И позже этот Атулананда, он тогда конвертировал все свои йогические ашрамы в Гаудия Мадхи. And he became a pure a devotee of Sri Gauranga Mahaprabhu. И стал чистым преданным Шри Гауранги Махапрабху. Okay, so now this is the question. И вот сам вопрос. We find in the Mahabharata that Arjuna and other great devotees, they also have some siddhis. Из Махабхараты мы знаем, что Арджуна и других великих преданных, у них были мистические силы. So my question is, why did Srila Prabhupada take away his yoga powers? Мой вопрос, почему Шрила Прабхупада забрал его мистические силы? If you explain this topic, I will be very thankful to you, and please forgive me in case of any mistake. Буду благодарен, если вы объясните. Your servant Satyakrishnadas. Если вы объясните, почему так произошло, я буду благодарен. So, in the Yoga Sutras, the siddhis, the mystic powers that arise from the what is called the Savikalpa Samadhi are considered to be obstacles. They are not the goal of yoga. They are side effects. And they are obstacles and distractions from the attainment of the goal.
В йога-сутрах мистические силы йоги, которые возникают во время савикалпа-самадхи, не считаются чем-то желанным. Савикалпа-самадхи. That's what I said, савикалпа-самадхи. So, они не считаются чем-то желанным. Они на самом деле являются препятствием для развития йога. And it is the teaching of the Srimad Bhagavatam that Vaishnavas do not welcome the mystic powers. И учение Шримад Бхагаватам заключается в том, что вайшнавы не приветствуют мистические силы. Actually, each one of these cities has a personified form. У каждой из мистической силы есть олицетворенная форма. And when the yogi is doing austerity, those personalities appear before him and bless him with that power. И когда йог совершает аскезы, вот эти олицетворенные мистические силы появляются, дают свой даршан и благословляют йога. So Patanjali says that when you are performing your meditation, then when you see the yoga city is coming, you should be careful, don't even smile. И Патанджали, not even slightly your mouth should smile. Пишет, что будьте осторожны, если вы медитируете, видите, что к вам приближаются эти олицетворенные мистические силы, даже не улыбайтесь, даже чтобы намека не было на улыбку. Because if you smile, you think, oh, now I have achieved something important. Улыбка указывает на вашу радость по поводу, думаете, восторг, что теперь я обрел что-то ценное. But these yoga siddhis are maya. Но это мистические силы, это проявление майи. They are related to ahankar, the material ego and the temporary material world. They are not related to the soul and his eternal loving relationship with Sri Krishna. Но не только раздувает ложное эго, и они связаны только с материей. То есть никакого отношения к вечному отношению, к любви Кришны они не имеют. So it is an illuminant of maya to bring one onto the ego platform. То есть это искушение. Это такая приманка со стороны майи, чтобы вывести йогу опять на уровень, на мирской уровень. So there is a teaching about this in the fifth canto of Srimad Bhagavatam, chapter 5. В пятой главе пятой песни Шримад Бхагаватам есть история как раз об этом. There is the history of Lord Rishabhdev and how he was doing very profound austerities and the personalities of the yoga cities approached him. История о Ришабхдеве, который совершал суровые аскезы, и вот эти олицетворенные мистические силы стали проявляться перед ним. Ваяяса мано ява антадьяна паракхая правеша дура гаханадини. That means the power to fly in the sky, the power to disappear, the power to enter into another person's body, the power to hear conversations from very far away and see at great distance. All these powers approached him. То есть вот эти мистическая сила, левитация, там подслушивание на далеком расстоянии, там способность проникать в чужое тело, способность стать невидимкой, все эти мистические силы стали, они предстали перед Ришабхдевом. So, Rishabhdev was absorbed in meditation on the lotus feet of the Supreme Lord. His heart was melting in ecstasy and tears of love were flowing from his eyes. So he was captivated by the beauty of the Lord. So when the yoga siddhis came to him, he did not even welcome them. He ignored them completely. They were insignificant. Но Ришабхдев в этот момент был охвачен божественной любовью к Господу. Слезы струились у него из глаз. Он медитировал на Господа, и поэтому он даже никак не отреагировал на появление этих мистических сил. So, after Shukadev Goswami Pad explained this, then Parikshit Maharaj asked Shukadev Goswami in chapter 6 the same question that Satya Krishna Prabhu is asking today. И после того, как Шукадев Госвами поведал эту историю, в шестой главе Парикшит Махарадж задает тот же самый вопрос, который задал Сатья Кришна сегодня. He says that if a person is atmaram, self-satisfied, and they have burnt up the seeds of their karma, if they get the mystic powers, then those mystic powers should not cause the appearance of suffering again. Он спрашивает, а какой вред в мистических силах для атмарама, для того, кто уже возвысился над своими, сжег свои семена, своей кармы, уже обуздал чувства? Какой вред они могут ему нанести? So if there's no harm coming from these mystic powers, why did Rishabhdev not welcome them and not accept them? Если они не вредны, то почему Ришабхдев не пренебрег ими полностью, не поприветствовал их? Now, Shukadev Goswami's reply is very, very important and relevant to all of us.
И ответ Шукадева Госвами очень актуален и важен для всех нас. Шукадев Госвами said, yes, you have spoken correctly, but in this world, an intelligent person will never put his faith in the unsteady mind. Шукадев Госвами сказал, хороший вопрос у тебя, но в этом мире ни один разумный человек не доверится нестабильному уму. Шата кирата ива сангатчанте. Why? Because the mind is like a very degraded and cunning person. Что? A shat and a kirat. Потому что ум, он жухлый, он пройдоха. Shat is a cunning two-faced person. Хитрый, жухлый пройдоха. And a kirat is a very low, out-of-caste, barbaric person. Варварское существо. So, for example, a kirat is a type of uncivilized barbarian who, if you meet him, he'll smile and be very nice and show you all hospitality. And then once he's befriended you and got your trust, then he'll kill you and steal everything. Ну, так, он подобен какому-то примитивному аборигену, варвару, который вроде как-то поприветствует вас сначала, там, может, гирляндой, едой. Как только вы отвернетесь, он вам сразу тесак в спину. And so the mind is like that. И вот ум, он такой. Your mind, just like a kirat. If you are practicing your sadhana for some time, then your mind will go, oh, now I am pure. То есть ум легко предает. То есть он подставит вас запросто. То есть вы медитируете, совершаете какой-то прогресс, и потом ум такой думает, так, я уже чистый. Oh, I am your mind, and I have no lust or anger or greed anymore. И ум даже доложит вам, скажет, я твой ум, и я уже безупречно чистый, никакого вожделения во мне не осталось, никакого гнева. Oh, just look, a very beautiful woman is coming, and I am not attracted at all. I am mukta, liberated. Смотри, какой я вообще отреченный уже. Вот смотри, идет красавица, а я никакого влечения к ней не испытываю. And so, in this way, the person will now think, I can trust my mind. И человек подумает, о, наконец-то мой ум прозрел, теперь можно доверять моему уму. And he'll become lax, he will not be so cautious and careful watching that dangerous dushtaman, wicked mind. А, и человек расслабится, он начнет доверять уму и не будет начеку. And then mind will manipulate him into a situation where he becomes degraded and falls down. А ум какую-то очередную подлость учинит очень быстренько, по-хитрому. So, never trust the mind. Even if your mind seems like it's very pure. Srila Sukadeva Goswami is saying, an intelligent person will never trust his own mind. Поэтому никогда не доверяйте своему уму. Не полагайтесь на него, даже если он кажется внешне спокойным и чистым. Потому что Шукадев Госвами говорит, что ни один трезвомыслящий человек не доверится своему уму. He gives another example. There's a low-class person, and he comes in the service of a wealthy man, and he's showing all types of good behavior and following dharma. И он привел еще один пример, что кто-то из низкого сословия, там вообще какой-то низкой касты, нанимается на службу к аристократу какому-то, и служит вроде бы как верой и правдой. So now that aristocrat, he's thinking, oh, he's from a very lower background, but he has very good character, and he trusts him, and he puts him in charge of his treasury. Аристократ начинает восхищаться, думает, вот выбился в люди, там из низкого сословия, какой вроде низкое сословие, характер какой достойный. Он начинает думать, надо его наградить и поощрить за хорошее поведение, и назначает его там главным казначеем своим. But now he's in charge of the treasury. Oh, it's too much for me, and he cannot resist it. And he starts to steal something. А соблазн. There's so much here. If I just take a little bit, it's not so much. Соблазн. No one will notice. А когда соблазн такой большой, то тот уже не справляется. Думает, ну немножко себе присвою, ну никто не заметит, ничего страшного, это вообще там капля в море, тут столько сокровищ. So, even if your mind has become purified by shravanam, kirtanam, smaran, hearing, chanting and remembering, but it is so dangerous. It can change in a moment. And when an opportunity comes,
then your mind can become absorbed in some sinful activity. Поэтому будьте осторожны с умом. Даже если он почистился, как-то стал поблагороднее, благодаря шраване, киртане, вроде бы работает уже на вас, все равно ему доверять нельзя. В любой момент он может предать. So Shukadev Goswami Pad said, Na kuryat kahichit sakyam manasi yana vastitei. Never make friends with your unsteady mind. Шукадев Госвами говорит, никогда не заводи дружбу со своим ненадежным умом. By trusting his mind, even Lord Shiva, after doing austerities for thousands of years, his austerity was all destroyed. Доверившись уму, даже Шива пострадал, то есть, несмотря на то, что он там тысячелетиями аскезы совершал, его ум подставил. Чират чирнам Chaskanda means Lord Shiva's power of austerity just flowed away in a moment when he got attracted to Mohini Murti. То есть Шива растерял все свои вот эту всю свою силу, накопленную за долголетие такие аскез, просто вот привлекся Мохини Мурти и все. The same happened to Subari Rishi also. И то же самое произошло с Субари Риши. So Shukadev Goswami Pad said, the man who trusts his mind is just like a trusting husband whose wife has a loose character. И он говорит, человек, который доверяет своему уму, он подобен мужу, который доверяет ненадежной жене. He's very relaxed and he trusts his wife, but behind his back, his wife has a paramour, and then afterwards the paramour will come and kill the husband and they'll run away together. Что муж во всем верит ей, расслабленно, безмятежно живет, не зная, что у жены есть коварный любовник, который потом убьет его и все украдет его состояние. So this is why Srila Bhaktisiddhanta Thakur, he took away the mystic powers of that yogi, because one, it's a distraction, and two, you cannot trust the mind. Even if you have those powers, then and you are detached and you neglect them, but at any moment you can become attached again. Вот именно поэтому Бхактисиддханта Сарасвати Такур и лишил своего ученика всех мистических сил, потому что, во-первых, это отвлекает сильно, а во-вторых, это великий соблазн, который может, как бомба замедленного действия, рвануть. Later, when the person comes in the stage of bhav and Vishuddha Sattva enters and takes over their mental functions, at that time, then he will not be attracted to mystic powers, and even a person who doesn't have mystic powers in that stage, they'll automatically get there. But they will not make a show of them. Тот, который дорастет до уровня бхавы и вот это трансцендентное сварупа шакти начнет заполнять сердце, тогда у человека не будет уже никакого интереса к мистическим силам, а мистические силы в любом случае сами по себе и придут к нему, но уже не будет ему во вред, да ему будет они не интересны, и их показывать их никому он и не станет уже. Now we'll come to another question, and this is a series of questions from devotees in different parts of the world, but the essence is the same. Сейчас перейдем к следующей теме. Это суть многочисленных вопросов от преданных, то есть это эссенция нескольких вопросов, преданных с разных точек they мира. They seem like different questions and different problems, but they have the same root and the answer is the same. Внешне все оформлено как разные вопросы и многословно все, но по сути это все один и тот же вопрос. So Gopika Dasi from France is saying, how can I become a better person? Gopika спрашивает, как стать лучше человеком? That means a better disciple to my guru and a better god sister to my god brothers and god sisters. Как стать лучше? Как стать лучше по отношению лучше служанкой своего гуру, лучшей сестрой в боге к другим? Sometimes I try to give my life in the hands of God, and I remember that in material life I suffered so much, and that suffering is also a motivation for me to surrender to God. Я пытаюсь предаться Богу, доверить всю свою жизнь ему, и вспоминаю часто, как сильно я страдала, живя материальной жизнью. Это дополнительный стимул для меня предаться духовному порыву. Because I suffered so much in the material world and I have so many wounds, I have no hope that there's any happiness in this material world. У меня осталось столько ран после мирской жизни, что у меня нет никаких надежды, веры в чудеса в материальной жизни. So,
But I think it's not healthy to be motivated by these things. Но мне кажется, что это нездоровый стимул, когда если мой стимул это просто страх бывших страданий и нежелание их пережить, что само по себе это не положительный. If the heart has pain and fear, then how can it be full of devotion to Krishna? Потому что как в сердце, у которого много страха и боли, может быть преданность Кришне? Katya from Astrakhan is asking. When we with Sri Guru, we feel great happiness, but we try to enjoy that happiness. Катя спрашивает, когда мы находимся рядом с Гуру, мы испытываем радость, но эта радость тоже какая-то эгоистичная, мы пытаемся насладиться Гуру, его присутствием. It's a wonderful feeling when we're close to a pure Vaishnava, but is it bad then to enjoy? То есть нас радует возможность находиться рядом с возвышенным Вайшнавом, но при этом разве это порицательно, что если у нас дух наслаждения появляется? And Giridhari Prabhu from Russia, he is saying, I have heard that one should serve the spiritual master and Krishna with love and enthusiasm. Giridhari говорит, я слышал о том, что следует служить Шри Гуру и Кришне с любовью и энтузиазмом. But when I do introspection, I notice that my motivation can be different. Но когда я наблюдаю за собой и размышляю о своей мотивации, я замечаю, что у меня иная мотивация. Sometimes, number one, my mind says, I don't want to do it, I won't do it, this service. Иногда мой ум просто говорит, не хочу это делать и не буду. And then the mind thinks, I don't want to do this service, but I must do it, because if I don't do it, then in a moment, Srila Gurudev can withdraw his mercy and I'll drop down into the ocean of material existence and suffer even more than I'm suffering now. А иногда ум аргументирует по-другому. И говорит, не хочется этого делать, но если я не сделаю, то вдруг Гурудев просто откажется от меня, сбросит меня обратно в Майю, и я буду страдать еще сильнее, чем сейчас. I don't want to do this service. But Krishna has organized very perfect situation in my life now, and I haven't done service for some time, so I think I should do some service now. Иногда ум думает, не хочется ничего делать, но все же Кришна обо мне заботится. Для меня создал идеальные условия, а я для него так давно ничего не делал. Все-таки, может, надо сделать что-то? All of these moods look like the relationship of a lazy employee with his boss, rather than love. И все эти проявления ума настроения похожи на отношение ленивого работника к своему боссу. Тут ничего на любовь не похоже. So I feel that I have no love at all. So how no enthusiasm? How can I develop this love and enthusiasm? Мне кажется, что нет тут никакой любви, энтузиазма, и мне надо развивать это. Как мне это развивать? So first of all, it should be understood that all these various ideas in the mind. I am in pain. I don't want to suffer. I should only serve Krishna because they now become free from the suffering and so on. These are all the coming from the material mind. Нужно понимать, что все вот эти мысли, что ой, не хочется служить, но надо, там столько страданий уже раньше было и боли, что надо теперь как-то в духовность удариться. Или то есть все вот эти разнообразные мысли. Все это продукт материального ума. The very fact that you are thinking, these are my thoughts. Oh, this means ahankara is ego. Сам факт, что вы присваиваете себе эти мысли, говорите, я так думаю, это мои мысли, это уже указывает на ложное эго, аханкару. There is no шакшитва, witnesshood at all. Что у вас отсутствует состояние шакшитвы, состояние наблюдающего, свидетеля. Just like the weather can change. One day it's sunny, one day it's rainy, one day it's snowing. So the mind can change all the time. But the person who is in the spirit of surrender is not surrendering to his mind. He's surrendering to Guru and Krishna. And that keeps him aloof from the changing states of mind. Ум похож на погоду. Сегодня там снег, завтра гололед, потом дождь, потом солнце вышло. Все постоянно меняется. То есть и ум, постоянно его состояние, очень переменчивый, но человек, который серьезен в бхакти, он не слушается, он не отождествляет себя с умом, не ориентируется на состояние ума, а ориентируется на гуру и Кришну. И благодаря этому у него появляется отстраненность от ума, способность просто наблюдать, как за погодой из окна смотришь, ой, там льет,
а там вроде тепло, но не отождествляешься Now, с этим. It's necessary to understand the difference between a sevak, a servant, and a volunteer. Нужно понять разницу между севаком и волонтером. A volunteer is a person who, when they want, in whichever way they want, they will come and voluntarily do some service. Волонтер — это тот, кто добровольно, когда ему захочется, он что-то делает по своей воле. It is always on their own terms. То есть он решает, когда и что он хочет, будет делать. And they can come and go as they please. И волонтер самостоятельно захотел, пришел, что-то сделал, не захотел, не пришел. If they feel guilty that they haven't done any service recently, they'll go and do some service, and then when they're satisfied that they've done something great, then they'll go and do something else, not service. Там, если чувство вины прижимает волонтера, что что-то ничего не делал, добрых поступков, что-то добрых дел, он пойдет, что-то поделает, поделает, наделает, думает, ну, вроде нормально уже, сделал на благо других, можно отдохнуть, и пойдет отдыхать. So this is a volunteer, not a sevak. Это волонтер, это не севак. A sevak has given his heart. А севак полностью отдал сердце. He cannot leave the service. Он не может отлучиться с вахты уже. He cannot refuse the service. Он не может отказаться от служения. Because his identity is I am a sevak. Потому что это его абиман, его я севак. Jivera Swarupai Krishna Nitya Das. I am by constitution the servant of Krishna. Он себя уже он живет этим. Я слуга Кришны. Манерея Билас. Манерея Билас. Ahoy, yeno Guru Das, Manereya Bilas. Oh, yeno Braja Vas, Manereya Bilas. We're singing in Kirtan. Oh, this is the desire of my heart. Oh, when will I become Das, the servant of Gurudev? Это мое желание сердца. Когда же я стану истинным слугой своего Гурудева? That Abhiman is there. That this is my identity. I don't do anything else. То есть это становится нашим я. Вот это я кроме ничего, ничего не делаю. So the problem is here. We don't have the abhiman. Проблема в том, что на данном моменте у нас нет этого абимана. We don't have the abhiman. I am das. We have abhiman. I am a volunteer. У нас нет абимана даса. Мы считаем себя волонтером. I am an independent person. I am separate from Krishna. I am a swatantra vastu. An independent entity, and now and then I do some volunteer service. Как независимый консультант, то есть я сам по себе не завишу ни от кого, ни от чего, и иногда хочу, делаю какое-то служение. But this is only Maya, because there is no Swatantra Vastu, there is no independent substance in existence at all. Полная иллюзия, потому что нет ничего независимого, нет никакой сватантра васту в этом существовании. So there's no difference between nishkapat seva, service without duplicity, and being fully enlightened with transcendental knowledge. Поэтому нишкапат сева — это синоним просветления. То есть когда вы совершаете искреннюю нелицемерную севу, это аналогично тому, что вы являетесь просветленной, озаренной личностью. So this brings us to a very profound, important topic. This will be our last topic for today, but I want you to try to assimilate it, digest it deeply, take this jewel and keep it in your heart forever. Это подводит нас к очень важной теме. Это будет наша завершающая тема на сегодня, поэтому сконцентрируйтесь сейчас, потому что вот это перед вами сейчас будет выложено сокровище, которое желательно взять и спрятать поглубже к себе в сердце. It will change your life from night to day, from black to white. Это монументальное знание, которое может трансформировать вашу жизнь мгновенно, то есть из ночи в день. From hell to heaven. Из ада, beyond heaven. Из ада выше рая даже вас переместить. Our Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur said, Saralata ei Vaishnavata. Vaishnavism is simplicity. Наш Прабхупада говорил, Saralata. Saralata ei Vaishnavata. Что простота — это и есть вайшнавизм. Vaishnavism is simplicity. То есть это простодушие, это простота. Vaishnava is nishkapata.
free from duplicity, cheating, nishkapata. Вайшнав свободен от нишкапата, от лицемерия. So learn these words. Саралата, Саралата means simplicity. Простота. Нишкапата means the same thing, but expressed in the opposite way. Ниш without капата, duplicity. Нишкапата, без лицемерия. So, the glory of нишкапата сева is so astonishing. Слава нишкапат севы – это что-то удивительное. In the 11th canto of Srimad Bhagavatam, Sri Krishna himself has glorified it in his teachings to Uddhav. В 11-й песне Шримад Бхагаватам Кришна сам прославляет Нишкапатсеву в разговоре с Удхавой. Sri Krishna saying, Йо-йо маи парей дармаха калпьяте нишфалая чат тадая со нирата сяд баядер ива саттама. Кришна, обращаясь к Удхаве, говорит. So, the meaning is, if dharma is performed to me, nishpalaya, with simplicity, without any duplicity, then that effort will not be worthless. То есть Кришна говорит, если дармический поступок, it will not be useless. Дармический поступок совершается по отношению ко мне без всякого лицемерия, то эта деятельность не будет бесплодной, бессмысленной. By adaya eva, just like fear. Подобно страху. Mm-hmm. Now, that's the meaning of the verse. But it's not clear. Let's open it up. То есть тут не все понятно по общему переводу. Надо раскрыть этот стих. Srila Jiva Goswami Pad has explained this verse from the perspective of the power of karma yoga, nishkam karma yoga, the performance of one's daily duties without any desire for a fruitive result and offered to Sri Krishna. Jiva Goswami Pad цитирует этот стих 11.29.21, объясняет его в контексте нишкам карма йоги, о том, как совершается нишкам карма йога, отношение Кришне без привязанности к плодам своей деятельности. So that is called Bhagavad Arpita Nishkam Karma Yoga. Karma Yoga is the performance of one's duties. Nishkam means without any desire for fruitive results, and Bhagavad Arpita means offered to God. Bhagavad Arpita Nishkam Karma Yoga. Karma Yoga – это деятельность, предписанные обязанности. Нишкам – без желаний плодов этой деятельности, Бхагават Арпита, предложенное Богу. So, yo-yo mai parei dharma, whatever nishkam karma yoga you perform for me, then, which is done without any desire at all, kalpyate nishfalaya cha, without desiring to go to heaven or receive wealth or fame or any worldly benefits. Та деятельность, которая совершается ради меня, лишь во имя меня, без привязанности к плодам, без каких-то там скрытых желаний что-то пойти в рай или что-то еще себе получить. So, tadaya so, that endeavor, nirata syad. Anirata syad means it will not be futile, it will not be useless or worthless. И вот эта деятельность не будет бесплодной, не будет бесполезной. Bayadir, just like fear. Here that means just like Shishupal was afraid. Kamsa Maharaj was afraid. There were demons who were afraid of Krishna and they became absorbed in fear of Krishna. And the result was they were liberated from this world. So in the same way, when you do your worldly duties as an offering to Krishna without expecting any results, then it will not be futile. Even if you perform the duty and your enterprise, whatever it is, fails, but it will not be futile because the result is one will be liberated from this world. То есть Кришна говорит, что если ты делаешь, вот, совершаешь деятельность как подношение мне без всяких там желаний и плодов этой деятельности или чего-то в обмен, она не будет бесплодной, как страх. Что за страх? Страх, который испытывал Шишупал постоянно.
камша по отношению к Кришне, вот это страх помог им обрести освобождение, которое mm-hmm. Кришна дал. То есть даже если вы вот это какую-то кармическую деятельность, какой-то ваш проект провалится, это не будет все равно проигрышной ситуацией, потому что вы фокусировались на деятельности как по отношению к Богу. So this is the general meaning related to Nishkam Karma Yoga given by Srila Jiva Goswami. Now, Srila Vishnu Chakri Thakur reveals the confidential meaning of this verse related to Shuddha Bhakti. И вот это общий смысл стиха в контексте того, как объясняет это Джива Госвами в контексте Нишкам Карма Йоги. А Шрила Вишванатха Чакраварти Такур дает более сокровенное пояснение этого смысла этого стиха в контексте чистого бхакти. So tadayaso nirata syat. Instead of taking the word anirata, not useless, he takes the word to mean nirata, completely useless. Он трактует слово, как эта деятельность не будет бесплодной, как наоборот, она будет полностью... Он трактует это слово, как будет полностью бесполезной эта деятельность. So here the word dharma refers to bhakti dharma. Слово dharma тут в его интерпретации означает bhakti dharma. Sravan, kirtan, smaran, hearing about Krishna, performing harinam sankirtan, being absorbed in remembering Krishna. То есть Шравана, Киртана, Смарана, все слушание, повторение Кришны, памятование Кришны. Калпите нискалая чит. If that is performed without desiring пратишта, name and fame. И если эта деятельность совершается без пратишты, без желания прославиться, как-то возвыситься за счет этого. Without desiring any happiness. Material happiness in this life or the next life. Без корыстных желаний там своего мирского счастья в этой жизни или в следующей жизни. Without desiring moksha liberation. Без желания мокши. So then the prayatna, that means the efforts that you perform in that bhakti, is nirata, completely useless. То все усилия, совершаемые в этой деятельности, будут полностью бессмысленными. Mm-hmm. Why? Почему? It seems to make no sense. Why is he saying that when you engage in hearing, chanting and remembering, the effort that you make in that is useless? Что-то ничего непонятно, если он говорит о том, что ваши усилия в бхакти, которые вы совершаете для слушания, повторения, памятования, что они будут бесплодными. Как это так? Because this bhakti is pratikshanam in every second. Swayam eva sampadyate, completely successful. Потому что да, бхакти ежесекундно полностью успешна. Бхакти, which is nishkapata, without any ulterior motive, free from duplicity. Бхакти, которая свободна от лицемерия, is at every moment successful. Ежесекундно, но успешна. Mm-hmm. It is a samartha, powerful and capable. Очень, это бхакти очень мощная. Mm-hmm. That is, компетентная. That by the power of that bhakti, see, Krishna is immediately revealed. То есть эта бхакти настолько компетентна, что тут же являет Кришну. That is, when the heart is not in a state of confusion, oh, I want this, I want that, I am suffering. The consciousness is not absorbed in the mind, but the consciousness is without duplicity. Oh, Krishna, I don't want anything, I only want to please you. Then immediately, when we engage in hearing, chanting and remembering, see, Krishna is there. То есть, когда сердце, энергия сердца не рассеяна там на вот эти ментальные состояния, ой, мне плохо, мне грустно, мне себя жалко, мне страшно, мне больно, или там какие-то мечты о том, как будет хорошо, а сердце сфокусировано вот без всякого лицемерия на Кришне, бхакти настолько компетентно, оно тут же являет Кришну. See, Krishna was always there. Кришна и всегда был в сердце. Where is Krishna not? Где его нет? But we are in the clouds of confusion and duplicity. Мы под такими тучами вот этих неразберихи во своей и лицемерия, и сомнений, что мы не видим Кришну, а он там всегда был. So, the non-duplicitous engagement in hearing, chanting, and remembering the angas of bhakti, when it's done with a simple heart, is immediately effective, and one realizes
Sri Krishna, how sweet and beautiful he is. Вот эта искренность, простодушие в практике, когда мы слушаем, повторяем, пометуем, это настолько мощно, нет лицемерия, это как все открыто, и тут же бхакти дает свои плоды, что мы начинаем чувствовать Кришну, его сладость воспринимать. When one is free from duplicity, one can immediately realize the presence of Krishna, how he is so playful. Как только уходит лицемерие, тут же приходит восприятие Кришны, его игривость. Oh, he has lalan icha, he's so eager to be pampered by his devotee. Его игривость, его шаловливость, его желание, чтобы его баловали. He's so eager to serve his devotee. И Кришне хочется, чтобы преданный служил ему, он сам хочет служить преданному. He gives the devotee bliss by allowing the devotee to pamper him. And Krishna himself feels bliss by pampering his devotee. То есть Кришна хочет стать баловнем жизни своего преданного. Он дает возможность преданному испытать блаженство, балуя Кришну. А Кришна в ответ хочет баловать своего преданного. There is such a tender and sweet affection there. Отношения очень красивые этой любви, очень сладкая любовь. So as soon as one has simplicity, then there is the effort in bhakti is useless. There's no need to make any effort because one has attained Krishna there and then. Он говорит, как только это саралата приходит, то не нужны усилия, они уже бессмысленны, потому что их они не требуются, потому что эта искренность так подкупает Кришну, что он. See, Krishna is giving an example. He says, "Bhaya deriva." It is just like fear. Кришна говорит, это подобно страху. So here, the fear, this is not about Kamsa and Shishupal. That's the karma yoga explanation. Now we're giving the bhakti explanation. В интерпретации про карма, нишкам карма йогу фигурировал примеры Шишупала и Камсы вот по поводу этого страха. В этой интерпретации другой контекст страха. In the bhakti interpretation, it is understood in this way. В интерпретации в контексте бхакти по-другому страху. Let us say that you are very poor. Давайте представим, что вы очень бедные. You have no money for food. У вас нет никаких, вообще ничего нет, нет денег. And you have fear that you will starve. И вам страшно, что вы будете голодать. So you are in a state of fear. Oh, alas, alas, how will I eat? How will I stay alive? И вы погрузились в эти переживания, вот испытываете этот страх, как же я выживу, я же сголодаюсь, что же делать? But someone comes and puts a big plate of Mahaprasadam in front of you. Кто-то в этот момент подходит к вам и ставит огромную тарелку Махапрасада прямо перед вами. So the Mahaprasadam is there. Махапрасад уже прямо у вас. There's no need for you to say, alas, alas, how will I eat? Нет. How will I live? Уже какой смысл хныкать там, ой, как я буду голодать, как я выживу, у меня нет денег. The effort that you make to lament out of fear is useless, completely useless. There's no need for that because the food is right there. То есть вся вот эта энергия, которую вы расходуете хныканием своим и переживаниями, но это эти усилия, они бесполезны, потому что еда уже тут, перед вами. Зачем тратить энергию? So, in the same way, when a person has saralata, simplicity, niskapata, free from duplicity, when they engage in hearing, chanting and remembering, they don't have to make any effort, prayatna, to attain Krishna. That is a waste of time. Why? Because they have already attained him. Krishna is right there. И когда преданный действует с этого уровня платформы саралаты, нишкапаты, то нет никакой нужды прилагать усилия там шраваны, киртани и так далее, потому что этого уже достаточно для того, чтобы начать осознавать Кришну. If Krishna is not there, you are not experiencing this, then you have kapatata, duplicity. Krishna is not manifesting. Why? Because you don't want him, you want something else. И от обратного вы можете догадаться методом дедукции. Если вы не воспринимаете Кришну, как-то отклик его не слышите, значит, вы погрязли в лицемерии, значит, вы врете себе, ему, что вы его хотите. На самом деле вы хотите кого-то, чего-то другого. Or one may say that there's some presence of aparad, offense. And the duplicity is the reaction from the aparad. Можно трактовать. Глубже сказать, что это присутствие, это указывает на наличие аппарата,
Это, а лицемерие это просто симптом, это внешнее проявление, последствия аппарата. So, endeavor, effort in bhakti is useless because everything happens effortlessly. Поэтому усердие, усилия в бхакти не нужны, они бессмысленны, потому что все происходит гораздо проще. Mm-hmm. So devotee is always very blissful. Поэтому преданный всегда радостен. Srila Vishnu Thakur said, but we see great Vaishnavas. They endeavor so much in their sadhana. Vishwanath Chakravarti Thakur сам задает себе вопрос, но мы видим столько вайшнавов, которые прилагают очень серьезные усилия в садхане. So how can you say prayatna or effort is futile? Как можно говорить, что усилия они бессмысленны, бесплодны? So in reply to that, he gives the conclusion that yes, that effort is futile. Does not mean you should not make effort, but rather the great devotees make a very intense effort. Why? Because rag atishayam, they have extreme rag, extreme thirst for Krishna. Он говорит, да, вот эти сами по себе усилия, они бессмысленны, бесплодны, но великие вайшнавы прилагают сильные усилия, потому что это усилия проявления их интенсивной любви к Кришне. Rag atishayam, they have extreme excessive thirst to relish the sweetness of Krishna's naam, rup, gun and lila. Потому что они испытывают на эту неутолимую жажду вкушать сладость формы Кришны, его качеств, его лил. So, keep this in your heart always. The importance of saralata. Saralata ei vaishnavata. Vaishnavism means simplicity, niskapata, niswartha seva, service without selfishness and without duplicity. Поэтому вот сделайте закладочку в своем сердце, закрепите вот эту идею важную саралата и вайшнавата, что это простота и есть вайшнавизм, что нелицемерное служение. Да, Гор Премананди, Харибол.